От заброшенного в лесу самолета с необычной историей до бомбардировщиков, пропавших после распада СССР. Если посмотреть внимательно, то с высоты птичьего полета можно в подробностях рассмотреть не только города и автострады, но и множество интересных заброшенных объектов. Однако немногим из нас удается летать так часто, чтобы отыскать из иллюминатора нечто таинственное. А вот у одного отряда летчиков из Австралии таких возможностей было предостаточно, и именно об этой команде и ее невероятной находке пойдет речь. С вами Smart Pizza, и сегодня мы расскажем вам удивительную историю о людях, нашедших в лесу заброшенный самолет с необычным прошлым. Погнали! Заброшенный самолет с необычным прошлым. 1972 год был для истории ВВС Австралии особенным. В день обнаружения таинственного самолета отряд военных летчиков должен был совершить привычный для них патрульный полет над территорией Папуа-Новая Гвинея. Тогда Папуа еще входила в состав Австралии. Патрулирование началось как обычно, ничто не предвещало удивительных открытий. После одного из контрольных полетов в густом лесном массиве, окружающем болото, летчики вдруг заметили нечто необычное. С первого взгляда было не разобрать, чем именно является эта белая фигура со странными очертаниями. Но она точно не была порождением местных болот. Лезть в трясину не входило в обязанности летчиков, однако двое энтузиастов все же решили отправиться на поиски объекта. Немногие знают, что в течение Второй мировой войны на территории Папуа-Новая Гвинея велись воздушные бои, но вот Дэвид и Фрэнк, исследователи, решившие нырнуть в болото, это знали. Военный туризм в принципе был популярен на острове. Даже через много лет после окончания воздушных баталий люди приезжали сюда, чтобы своими глазами увидеть военные базы австралийских, японских и американских военных. Дэвид и Фрэнк были опытными искателями реликтов Второй мировой. Они знали, что в полном инфекции крокодила в диком болоте будет нелегко проводить изучение, но оно того стоило. Кроме того, оказалось, что влажная среда и тот факт, что объект частично ушел под воду, послужили его консервации. Вскоре после того, как исследователи достигли белого призрака болот, они вынесли вердикт. Перед ними лежал отлично сохранившийся бомбардировщик времен Второй мировой. Boeing B-17 Flying Fortress – первый серийный американский цельнометаллический тяжелый четырехмоторный бомбардировщик. Название бомбардировщика, который начал поставляться в войска еще в 1939 году, в переводе означает «летающая крепость». Это прозвище самолет получил благодаря журналистам из газет Сиэтла, которые были приглашены на испытания новинки и остались под впечатлением от размеров увиденного бомбардировщика. Крушение и спасение. Достигнув самолета, искатели поняли, что для более подробного изучения его необходимо было вытащить из болот. Но как это сделать, если после стольких лет в лесах корпус бомбардировщика давно утратил прочность? Началась кропотливая реставрационная работа на месте. Выяснилось, что 6 декабря, всего за сутки до исторической битвы при Пёрл-Харборе, призрак из болота получил собственное ответственное задание. В тот день ВВС Японии атаковали территории у населенного пункта Рабал, и призрак участвовал в обороне. Самолет подбили, но он не загорелся в воздухе, и экипаж попытался довести воздушное судно до порт Морсби, столицы Папуа-Новой Гвинеи. Но из-за сильных повреждений, простреленного крыла и значительной утечки топлива, самолет до столицы не дотянул. Пришлось совершить аварийную посадку. Для нее пилот выбрал место, которое ему казалось наиболее безопасным. В то время эта площадка, должно быть, выглядела как ровное поле, засеянное травянистыми и злаковыми растениями. Но это была лишь видимость. На самом деле под травяным покровом скрывалось полное крокодилов болото. Несмотря на опасные условия, экипажу все же удалось посадить самолет, при этом не особо травмироваться. Команда покинула воздушное судно и через болото отправилась на поиски своих. Несмотря на то, что путь был долгим, а на болотах все они подхватили малярию, весь экипаж выжил и в полном составе добрался до американских баз, чтобы позже снова вернуться в строй. На базе их встретили как героев, но судьба их удачно посаженной летающей крепости осталась загадкой. Да и не до того было. В те годы Папуа стала настоящим кладбищем для самолетов всех мастей. Историческая находка.
Как выяснилось, о местонахождении самолета не знал никто, кроме местного населения. Именно местные и дали самолету имя «Призрак болот». За те десятилетия, что прошли до прибытия экспедиции 1972 года, они успели изучить самолет вдоль и поперек. Своими наблюдениями они щедро делились с исследователями. Выяснилось, что снаружи самолет сохранился куда лучше, чем изнутри, но находка была особенно ценной, потому что это был чуть ли не единственный не списанный и не полностью разрушенный бомбардировщик типа «Летающая крепость», да еще и с боевыми отметинами и полностью подтвержденной боевой историей. И это при том, что Б-17 выпускали довольно много, они использовались как для борьбы с немцами в Европе, так и для сражений против японской авиации. Конечно, был предпринят и ряд попыток спасти самолет и восстановить его до летного состояния. Последняя из них началась с того, что спасительная команда из Америки и Австралии начала операцию по спасению самолета в конце апреля 2006 года. Были отрезаны крылья, двигатели и хвостовое оперение. С помощью арендованного вертолета Ми-8 части были доставлены на берег и погружены на баржу, затем отправлены в ближайший порт. Несмотря на то, что государственные структуры Папуа-Новой Гвинеи неоднократно препятствовали спасению самолета, признавая операцию незаконной, контейнеры с частями самолета в мае 2010 года наконец прибыли в США. Да, история, конечно, занимательная, да только, думаю, стоит рассказать вам и о других железных птицах, которые до сих пор скрыты от глаз большинства. Вы удивитесь, если узнаете, как много заброшенных самолетов ежегодно находится по всему миру. Кто знает, сколько еще таких находок ожидают своего часа. Расскажем вам о самых интересных из них. Оставайтесь до конца, чтобы проникнуться духом прошлого. В лесах России. Плотные густые леса России скрывают много секретов, многие из которых относятся к времен Советского Союза. Когда произошел распад СССР, многие военные объекты, в том числе и самолеты, оказались заброшены или незаконно присвоены кем-либо. Одна из жертв этого запустения – бомбардировщик Ил-28, который 40 лет был надежно укрыт лесом от посторонних глаз. Самолет случайно обнаружил один из вездесущих грибников, он же сделал подробные фотографии. Не секрет, что заброшенные автомобили, и уж тем более самолеты, часто становятся жертвами охотников за металлоломом и электроникой. Однако этому Ил-28, к счастью, удалось уцелеть в полной комплектации. Еще один случайно найденный в России самолет – это грузовое воздушное судно Ил-76, которое отличается весьма туманным прошлым. Построено оно было в 1975 году в Узбекистане, а в 1980-х зафрахтовано СССР для грузовых перевозок. После самолет перешел в ведомство ВВС СССР, а в 1990-х и вовсе был продан частной авиакомпании. Конечно, такое бюрократическое перемещение судна вызвало вопросы. К 1998 году на самолете уже висело 146 обвинений в нарушениях правил гражданской авиации. Некоторое время самолет скрывали на частных аэродромах, но в конце концов его пришлось вывести из эксплуатации. Теперь он доживает свой век среди пустынь под палящим солнцем Объединенных Арабских Эмиратов. Ничьи самолеты. Когда авиакомпании становятся банкротами или вынуждены исчезнуть по другим причинам, после них часто остается целый флот самолетов, у которых с этих пор нет определенного владельца с юридической точки зрения. Это случилось и со стоянкой самолетов в городе Кове, замерзшей без движения с 2011 года. Стоянку все еще охраняют, но периодически на территорию пробираются особенно любопытные энтузиасты. Один из таких исследователей-любителей выложил в сеть фотографии этого парка самолетов. Многие из них выглядят так, будто вполне смогли бы летать после необходимого ремонта. Хотя есть на стоянке и воздушные суда, которые явно уже никогда не поднимутся в воздух. Забавно, что есть на стоянке и свой Ил-76, прямиком из СССР. Лучше всего сохранился, как ни странно, самый старый самолет на стоянке – Як-40, построенный в 1978 году. Он может похвастаться почти нетронутой кабиной пилотов и целой работающей системой электроники. Реконструкция.
В 2012 году посреди пустыни Сахара был найден потерпевший крушение британский военный самолет Kitty Hawk. Самолет разбился в пустыне больше 70 лет назад, но сохранился так хорошо, что находку прозвали капсулой времени. Разумеется, британское правительство пожелало, чтобы самолет вернули на родину для проведения реконструкции, однако у правительства Египта были свои планы на эту находку. Оно решило провести восстановление самолета самостоятельно. Результаты такой реконструкции возмутили многих, а британские военные историки и вовсе пришли в бешенство. И было отчего. При восстановлении самолета дыры в обшивке просто залепили пластиком, а поверх нарисовали открытую зубастую пасть, которой при оригинальном окрасе самолета даже не было. Египетский музей военной техники, которому сейчас принадлежит столь оригинально восстановленный британский истребитель, на возмущение внимания не обращает. По словам представителей музея, восстановленный самолет очень популярен среди посетителей. Мисс Пигги. Согласитесь, довольно необычно слышать, что самолет, такое величественное воздушное судно, может получить прозвище «Мисс Пигги», что в переводе означает «Мисс Свинка». Ну, разве что это будет грузовой самолет с повышенной вместимостью. На самом деле, за этим милым прозвищем скрывается Curtiss C-46 Commando, американский двухмоторный транспортный самолет, разработанный в конце 1930-х годов. Герой нашей истории даже успел поучаствовать в военных действиях в 1945 году, а после совершал перевозки гражданских грузов в Канаде. В ноябре 1979 года у Мисс Пигги начались проблемы с работой двигателя во время взлета. Пилоты попытались вернуться на аэродром, однако грузовое судно было слишком плотно загружено для совершения подобных маневров. Самолет совершил аварийную посадку, не дотянув до полосы всего полкилометра. К счастью, экипаж выжил, но сама Мисс Пигги восстановлению не подлежала. В качестве памятника грузовой авиации Мисс Пигги и по сей день лежит на месте своего крушения, радуя туристов и покрываясь всевозможными граффити. Впрочем, она легко может служить и памятником везучести экипажа. Место падения самолета находится всего в нескольких метрах от огромного скалистого провала. А на этом все. Напишите в комментариях, хотели бы вы побывать в заброшенном самолете. Спасибо вам большое за просмотр.